Добрый вечер. Одесса, 25 февраля. Спасибо за лайк и удачного тебе вечера. Сегодня днем с 12 до 2 часов дня энергетики переподключали высоковольтное оборудование и были небольшие перерывы в электроснабжении в центре Одессы. Также за сегодня гудела сирена трижды из-за взлета истребителей МиГ-31, а в целом в Одессе обстановка сохраняется спокойной.